налево, не так? Идем. Да нет, коньяк сделан. Собственно, сейчас эксперимент номер 2. До этого он был не заряжен. Сейчас зарядили. Идем экспериментировать. Будем надеяться на то, что хотя бы минутку полетает нормально. А то следующий эксперимент будет где-нибудь через 2 недели. Потому что надо будет посмотреть, заменить что-нибудь. Ну и починить, короче. Значит, вон полянка. Там, где проводился эксперимент номер 1, идем. Росы уже нет, так что, наверное, не будет мокрым. Но погода такая же. Солнце светит, ветра нету. Замечательно. Всем, пожалуйста, всех систем. То есть, включаем изолят. Не хочет брать. Все взял. Молодец. Так, смотрим. Система в норме. Так. Давай. Да ладно. Оу! И это все. Походу придется будет делать эксперимент номер 3. У него разгон сломан. Разгон. Там. Мотор-то вроде в порядке. Так что, ну, мотор в порядке, короче, потому что крыльями-то крутит. Разгон нет. Вот видите, начинает, но не заканчивает. Вот давайте, 2,5 метра была максималка его, когда до зарядки. Давайте после зарядки посмотрим. Ой, не хочет. Вроде работает. 4 метра. Офигеть. Значение какое-то. Сейчас газ поправили, можно что-то с ним. Видишь? Ну, все вроде нормально. Я не знаю, что у него. Может, ты прав. Вот давай. Нет. А вот если он взлетает, то его уже не опустишь. Вот. Он вообще не взлетел. Не-не-не. Давай по последнему разу. Смотрим. Куда его занесло? Ты это сняла? Ну просто куда-то понесло. Летит, летит, летит. О, я управлял. О, получил управлять. Делай. Падай, пожалуйста. Ты снимаешь? Ты сняла это? Какой эксперимент номер 2 у нас удался? Ну вообще. Я его запустил. Ей! Так, ладно. Хорошо. Кепку лучше снять. Солнца нету. Так. Ай-яй, дерево полетело. Ну прям... Я, кстати,
на кепку кинул, да? Какой же я молодец, он прямо на нее, как на батут. Всё. Отгон, давай. Высоко полетел, высоко. Ну, отключился. Я не знаю, может, пульт хороший. Ты снимаешь? Да. Ага. Вот он взлетает, как взлетает. А вот потом управление теряется. Вот под ноль. И всем залетел. Тихо, я им управляю. Ладно, давайте последний запуск. Высоко. Это было не высоко. Низко. Так, все, ладно. Идем к кепочке. Кончаем с этим. Эксперимент номер 2 подошел к концу. Что мы получили из этого эксперимента, это то, что он еще может летать, и он еще рабочий. Только старенький, наверное, из-за этого. Не знаю. Может быть, у нас будет эксперимент номер 3, а может быть и не будет. Не знаю. Ну ладно, с вами был я. Всем пока. Фу.